Добрый день, добрый вечер. От нашего камина вам огромный привет всемирному камину. И мы здесь всегда затапливаем по выходным. Вся семья собирается. И пока они еще не приехали, я вам прочитаю сейчас кусочек моего стихотворения. Я пишу стихи. Давайте в этот день друг другу улыбнемся, поверим в себя, в свою доброту, забудем слова, что приносят беду, а в глазах не погаснет огонечек любви. Ведь лучше все еще впереди. И пусть мужчины нам смотрят вслед и говорят, что лучше нет. Я вас люблю.